Дачникам в ближайшую ночь рекомендуют беречь и укрывать посадки. Град, дожди и грозы надвигаются на территорию края. Синоптики прогнозируют резкое похолодание. В ночь на пятницу с запада начнет наступать холодный фронт, который пройдет по всей территории региона и завершится на юго-востоке обильными осадками. Ночью или рано утром произойдет резкий перепад температур. Ожидается ветер от 15 до 25 метров в секунду. В столице края в последний рабочий день будет около 15 градусов тепла. Особенно не повезет жителям центральных районов. В населенные пункты, расположенные в низинах, вернутся заморозки. Может похолодать даже до минус 2 градусов. Район Емельянов обычно дает заморозки. Кача, там на юге Ачинской группы, в Ужуре могут быть заморозки. В Новобирелюсах, например, там вот в Канской группе районов там тоже есть вероятность заморозков.